Наступила осень, прорываем клубнику нашу, чтобы лишнего ничего не было. Такие рядки у нас получаются. В том году только клубнику посадил, клубники не очень много было, но крупные. Это я, привет. Такие рядки. Вот так она зарастает, переплетается ковром. И приходится ее прорывать. Где хорошие корешки мы пересаживаем на землю свободную, чтобы больше клубнички было. Вот, сюда пересаживаем. Вчера дождь прошел. Прорежаем клубнику, прорываем ее. Синий уход клубники.